Здорово всем. Салам, братья. С вами у камеры за 35 косарей Денчик Сем. Видосик выйдет про камеру, обзорчик записать про камеру. Купили новую GoPro, сейчас с нее снимаем 4К. Вот. У нас, походу, дал клину мотор. Да так. не походу, а конкретно. Это как ты снимаешь. И, короче, видосик есть там, я рассказывал, что мы делали. Сейчас я, короче, приехал. Тёма начинается теперь проект «Пизда его кошельку». Короче, сейчас будем снимать поддон. Сейчас вот. Чтобы, короче, на эстакаду нам не заезжать, не толкать, мы решили, короче, поднять. Не огребай. И не огребать. Мы решили, короче, поднять перед. Задрать перед. Будем, короче, снимать новый GoPro, новый контент. Новый контент, новая жизнь, новая все. Ну вот, короче, вот у нас Тёма. Наверное, надо хороший. Потому что идет куда-то сейчас дико съебет, наверное. Ну что, у нас будет нормальная камера, ничего не трястись. Все прикольно. Главное, звук есть. Как обычно, оператор он купит шаурму. Чего? Ты меня шаурму купишь? За операторство. Шаурму? Ебать, ебал. Шаурму? Че опять несешь? Просто два колеса. Что-то мне кажется, это ненадежно. Да нифига не надо, это самый надежный метод. Ну теперь да. И, видимо, у этой камеры два микрофона, чтобы хорошо записывал звук. Прикольно. А сейчас по другую эту сторону. Хер домкрат запихаешь. Ну, это нормально, я жду специально для этого. Очень много работы. И, кстати, извините, то, что видосы очень редко выходят. Потому что Тёма на работе, я неделю сейчас только ебаю. Не учился. Кстати, Я заболел коронавирусом. Коронавирус. Паника на борту. Ну вот, короче, Тему ее задрал. Банда. А? Ну это, короче, вот видите, да? Вот эта вот балка. Как она, блядь, называется? Я вообще не помню. Поперечный или что ли, не знаю. Она, то есть, короче, мешает. Ну я тут откручу. Там я откручу. Окей. Тут коллектор. Он мешается. То есть там болтик один, он мешается. Это ладно, даже если я найду, как открутить. Мне интересно, вот я сниму, смогу ли я его снять? Вот сюда выдернуть, то есть, сюда. Так что писать, если мы, блядь, уже видос когда выйдет, блядь, так мы уже снимем к этому времени, блядь. Вот. Ну сейчас попробую подкручиваю. Там хрен с ним, я там этим рожковым могу подлезть. Да масло-то. Масло, да там не масло, там вода, наверное. Вот, сейчас попробуем, не знаю, вот если получится дернуть его сюда, то выдернем. И посмотрим, что там еще. Что как. Так что. Ну, короче, ребята, смотрите, что это? Это масло? Это масло? Отработка. Отработка. Но она еще густая, потому что холодно, блядь. Но она черная, блядь, пиздец. Как жопа негра, нахуй. Ну, короче, слили мы масло заранее. Пиздец. Реальник в жопе негра побежал. Давай еще раз присвисту. Вот капельку, ну там пальцем объяснил. Блядь, да видно нахуй там маску, блядь. Ну, сейчас. Вот. Ждать же, когда сбежит до конца. Пец маленький, шуйка. И какого хера бензином завоняло? Она тебя не с бензином ли там? Блядь, маслом пахнет. Отработка точнее. Не знаю, как бензином запахло. Так, сейчас это, наверное, придется вот. Мультики подкручу. Штянка. Зангенбинки.
хоть и хуёненькая, но есть ведь. Так и денчик. Конечно. Это если бы совсем его не было, блин. Но она вообще черная, черная, черная. Там, наверное, как с завода его нет. Не меняли. Вовка не заводит. Ну, короче, все. Работа сейчас предстоит. Долгая, упорная. Денчик. Ходок на сушках придется стоять. Денчик откручивает. Коллектор идет, да? Коллектор. Вот, откручивает коллектор. Я открутил там пару... Короче, мне осталось несколько болтов открутить. И мне мешается коллектор. Денчик откручивает сейчас коллектор. И все. Снимаем. Пробуем снимать поддон. Нахуй так затягивает. Ваш валить боком. Любишь боком валить, люби и двигатель снимать. Я езжу-то один. Все равно. Ну чё, короче, ребята, открутили мы. Открутили Не мы. надо тут походу ни балку ничего открутить. Иди. Что-то тема там пытается сейчас. Да хули герметик присох нахуй. Видать, хорошо завод сделал. На герме. Ну что, банда? Сняли, короче, мы поддон. Вот смотрите, вот я вот смотрю, да, по мне все нормально. Включу камеру. Вот по мне, вот как вот я вот смотрю, по мне вроде все нормально. Шатуны все нормальные. Все ништяк, как бы тут вообще, не знаю, мне нравится. Ну, я... Черная. Черный это хуй с ним. Я вот не разбираюсь, вот по мне вот все заебись. Вот. Блядь. Так что я не знаю сейчас. Как мы сняли, смотрите, короче. То, что говорят, это эту хуйню снимать. Вот смотрите, вот эту вот хуйнюшку. Вот тут вот. Вот там вот. Короче, болтик. Гайка. Там тоже, короче, откручиваете. Домкрат берете. Домкратом поднимаете коробку. Вы, по сути, уже двигатель почти сняли. Двигатель, короче, поднимаете. И поддон снимается вообще на идеях. Все. Сейчас будем, короче, смотреть, разбираться, что вообще, что. Ну, не знаю, по мне, вот все шатуны вроде целые. Коленовал тоже все нормально. То есть клинит тут я даже не знаю к чему. Короче, новости есть хорошие. Фонарик горит, блядь. Значит, что? Денчик, дай телефон мне мой. Так, свети, чё? Не слышно было. Значит так, новости хорошие. Поршни не приварило, ничего, все нормально. Сейчас как-то бы... Сейчас, блядь. О. Все, короче, все ходит. Все ништяк. Новости хорошие. Это во-первых. Все открутили. Сейчас будем, короче, коренные откручивать. Вот эти. Их открутим. Попробуем крутануть. Может, скорее всего, наверное, коренные приварило. Если приварило, то коренные, наверное. Так что, короче, сейчас открутим и посмотрим. Денчик, главное, не спутай. А главное, там аккуратно все будет. Я первый думал, приварило. А мы же свечки-то открутили. А этот нет. Я этот такой, нихера. Такой, ну, блядь, что приварило, что ли? Он такой, блядь, там же свечка, хуяк посильнее. Все нормально. Вот. Короче, все нормально. Пацанчики. Пацанчики, короче, пока все нормально. Короче, ребят, что мы с ума сходим? Блядь. Иди нахуй, а ну ради бога, иди ты пизду ёбаный, ишак нахуй. Нахуй рука. Короче, если вы не поняли, я снимаю вот так вот и смотрю вот тут вот. Это новая камера. Нахуй ты сам с собой разговариваешь?
Он меня нахуй заебал, бля. Ладно, я... Аккуратно там, все нахуй. Ну, нормально тут. Короче, вот, ребята, смотрите. Все поснимаю. Смотрите, нахуй на телефон-то кидать, блядь. Блядь, тихо. Сейчас на телефон ебнусь. Ебнуйся уже на телефон-то. Сука, не хочешь еще. Телефон поди убрать. Тихо, нахуй молчи. Вот я из-за тебя, сука, блядь, все нервы себе съебал. Это последнее? Да. Ну что, расскажите, Иди нахуй. что с работой было? Что сделано было? Выебу нахуй. Блять, я из этих пидорасов, блядь. Вот из одного конченого урода. Я, блядь, выебал все нахуй мозги. Праздник нам приходит, веселый, вкус бодрящий. С праздником вкус всегда настоящий. Бля, руководство. Ты сколько еще осталось крутить? Так все говорю. Так крути! Кого? Знаю! Ну так я тоже не знаю. Здравствуйте, дело. Здорово. Ну и чё, я? Короче, смотрите, ребята, вот просто смотрите. Смотрите. Видите? А, блядь. Он крутится! Он крутится, но такой звук, как будто что-то в движке скребет. А, нет, это поршни булькают. Блядь, да ну нахуй. Пацанчики. Короче, все обошлось. Двигатель не стуканул. Короче, просто эти. Вы просто вот смотрите. Сейчас. Блять, он не взял. Или он один взял, наверное. Вот вы посмотрите. Блять, фокус. Фокусируйся. Да что они туда фокусируются? Ну, короче, наверное, видно. Короче, вкладыши пизда пришла. Они, короче, один первый, получается, на... прикипели, короче, они нахуй. Пизда пришла им, короче, она. Сейчас мы, короче, протираем все это дело. Снимаем масляный фильтр. Моем поддон, протираем поддон. Там выдуваем. Там на... как он, блядь, опять на коленваре, короче, есть дырочки. Сейчас мы их продуем. Вот, продую. Денчик. Вот, одевать крышку. А, прокладки нету, блядь, ладно, типа его. А, так он, ты сейчас старую будешь отдирать. Старый. Че, ножиком будешь скрести? Так, что ты так-то, ты сейчас ножом еще будешь скрести? Я знаю, что ты умный, что ли, сам? Старую ты одерешь, а новую ты что? Нахуево будешь? Нихуя, так не пойдет дело. Вот старая. Вот. Так ну, что... прокладку надо, если что, приезжайте, забирайте. Почти новая. Почти новая. Ну, кусочек вам доделать надо. Так что, пацанчики, со старым мы не покупаем. Мы не надеемся на старый. Все, как бы пока надежда есть.